Здравствуйте, друзья! Те из вас, у кого есть камин, знают, что сажа оседает не только внутри, но и снаружи, на облицовке камина. За кирпичной или каменной облицовкой камина также нужно периодически ухаживать, и лучше всего это делать весной. Когда вы топите камин зимой, то убирайте из него золу после каждого прогорания поленьев. О том, как это быстро и правильно делать, у меня есть отдельное видео. Посмотрите его. Что же касается экстерьера камина, то уход за ним лучше всего включить в весенний список уборки. И о том, как это правильно делать, я вам покажу сегодня. При горении на облицовке камина также отлагается грязь, копоть и гарь, которой мы и займемся сегодня. Приготовьте пасту для чистки экстерьера камина. Для этого смешайте чашку столовой соли с чашкой мыла для посуды и с половиной чашки раствора аммиака. Если вы хотите более густую консистенцию пасты, добавьте больше соли. Затем нанесите пасту на облицовку камина и оставьте на 30 минут. Когда время прошло, возьмите щетку с жестким ворсом и хорошенько отскребите экстерьер. Затем промойте облицовку холодной водой и старыми тряпками. Когда дело подойдет к уборке выступа и тупочного места камина, первым делом возьмите пылесос с узкой насадкой. Здесь главная задача добраться до всех закоулков и щелей, чтобы по максимуму удалить остатки пепла и золы. Затем возьмите губку из вулканизированной резины. Губка должна быть совершенно сухая. Она сделана специально для удаления сажи. Протрите топку камина, а также выступ перед камином. Влажную уборку камина делайте только после тщательного удаления всей сажи с помощью губки, иначе у вас будет еще больше грязи. Для проведения влажной уборки разведите четверть чашки мыла для посуды на пол-ведра воды и промойте с помощью тряпки внутри камина и выступ. Вы можете даже добавить в раствор несколько капель своего любимого ароматического масла.